Смотрите, что натворил ветер. Видите, лежит моя груша. Она уже почти отцвела. Цвет уже осыпался. Это та груша, которую я пилила, не допилила. И ветер ее доломал. На второй день ветра бушует. Ой, тюльпается там моя качеля. Ну, шторы вроде не сорвала. Ну вот такая погода ужасная. Даже не хочется выходить. Видите, как деревья болтают. Похолодало сильно, прям сильно. Не хочется. Ой, что такое, Люся? Люська возмущена. До глубины души. Верните лето. Не допилила грушу. И ветер ее доломал. Не знаю, плакать или радоваться. Ну, и вот так вот. Соседка позвонила, говорит, у тебя груша упала нам на участок. Я говорю, ну пусть полежит, отдохнет. Потом будет время, силу уберу. Ну вот. Ветрище. Аж никуда не охота, да, Люсь? Да? Ну, вот так. Люська уже доела всю сметану. И поехали мы работать. Да? Люсь? Какой счастливый день, работать мне не лень. Какой счастливый я и песенка моя. Ча-ча-ча. Ля-ля-ля-ля-ля. Дай сметану. Давай. А вот такие мы, хренушки, благородная мадама, не то что хозяйка. А нет, все-таки манит. Карусель, карусель любви, жестокая подруга. Дарит карусель то надежду, то досадную разлуку. Вкусненько? Все, я выпила свой кофе, мы навернули самсы. Я доедаю последние крохи варенья. Ой, вернее, джем. Это был у меня клубничный джем. Последние, прости. И смолкнет шум вокзала. И поезд улетит в сиреневую даль. Кондуктор не спешит. Кондуктор понимает, что с девушкою я прощаюсь навсегда. Кондуктор. Все, кондукторша. Полетели. Вперед. Одевай трусы. Погнали. Вышли с Люшкой погулять, а тут ветрище. Ждем клиенток. Посмотрите, какая красота. Это все из покрышек. Сейчас я детально сниму и покажу вам, что это такое. Такая мощь. Ух ты, на себе мастера. Смотрите, как это все перекручено. Так чутенько все сделано. Снимаю, и ветер мешает, блин. Носорог, видно? Вау, вообще. Много раз мимо проезжала, не было времени это все заснять. Да, Люська, крутяшка. Вообще, теперь сейчас отойду подальше и покажу. Вот так он смотрится. Вау. Вообще. Круто вообще. Вот мастера. Красиво.
красавчик. Прям вот мышцы, мощь передом. Вот старыми крышками. Я вообще в восторге, конечно. Так, ну как вот. Ух, красота. Так, что-то ветрище такая, Люська уносит меня тоже. И мы пошли, мы здесь вот на Кобланды-Батыра. Возле видного салона, ресторан Гранд Вояж. И пошли, да, где новый спутник построили. Он уже не раньше был спутник, а теперь там Астакжан. И за ним есть старенькая такая почта. Ой, мне так нравилась эта почта раньше, в детстве. Это мой район, родной район. Я здесь родилась и выросла, провела все детство. И с мамой мы ходили на эту почту, там было все старинное, мне так нравилось сюда ходить. Там даже были такие чашечки с тушью и перо, прям перо вот писать. Вот еще ресторан открыли какой-то. Бар. 44. Вот новое место старого спутника построили. Вот этот вот монстр стоит. Ну и вон там вдалеке я припарканулась. А вот в этом стареньком двухэтажном здании находится вот эта почта, про которую я рассказывала, куда мы с мамой ходили. И мне там так было все атмосферненько. Я обожала ходить на эту почту. Ну, а сейчас, наверное, все как везде. Ну, хотя, в принципе, давайте зайдем и посмотрим. Да, Люська? Ой, ветрища. Ветрищенская. Офигенный ветер, который добьет мои цветы в саду. Давай, Люсь, зайдем на почту и посмотрим, что там. Короче, вышла из этой почты, не стала ничего снимать. Почта современная, ничего интересного. Ничего от старины не осталось. Увы. Отойди. Зашли вот за здание это старинное. Ну, как старинное, старые дома. Еще, наверное, когда целина была, их строили. Мое детство. Гуляла я в этих районах. Вот дом новый недавно построили. И вот так вот напрямую туда, той пятиэтажки не было. Вот так вот я ходила по той стороне. Магазинчик «Спутник». Эти дома так и стоят. Такие хорошие, уютненькие. Там очень высокие потолки. Я помню, у меня здесь подружка жила. Папа у нее был военный. Они часто переезжали. И вот я к ней ходила. Она такая же была творческая, как и я. Я была в редколлегии. И мы сидели, рисовали эти газеты. Каждую неделю надо было что-то рисовать. И мы рисовали. Это уже новостройки. Новостройки, как модно сейчас делать, все за заборами. Так, ну мы сюда пришли, потому что ветер. Я думала, где-то здесь спрятаться от ветра, погулять. Да, Люсь? А что-то не больно получается. Ну, пошли туда. Так, вышли во двор. Все люди на работе, дорога кипит, шумит. Вот мы обошли этот Астакжан вокруг. Детская площадка. Ой, блин. Ветер ужасный, ступает, блин. Даже не знаю, куда спрятаться. А там вот вдалеке, сейчас я вам покажу. Вот он. Это был кинотеатр «Арман». Его когда-то строил мой папа. Нашли с Люськой тихий закуток. Вот среди таких этих двухэтажек. Здесь так миленько, уютненько. Ностальжия. Ностальжия. И ветра нет. Самое главное. Люсь, пойдем. Еще немножко у нас есть время подождать девчонок, пока они на почте там оформляют заказ, посылочку. И мы, Люська, тут кайф. Ей хоть снег, хоть ветер, ей пофигу. Люсь, я там не пролезу. Давай, вот здесь. А вот не знаю, как хочешь. Давай. Оп. Люся не хочет. Придется ей помочь. А вот так.
за уздечку подняла. Ей, в принципе, не больно, потому что, видите, она как... Она у нее на пузико и за грудку. Обхват идет, и вот она как парашютист у меня висит. И вот так вот я ее перетаскиваю, когда идут опасные грязные места. Вот здесь когда-то в детстве мы жгли костер, жарили картошку. Это была самая вкусная картошка, которую я помню. Мы ее жрали прям с грязью. Морды были черные, грязные, но было так вкусно. Нам казалось, что это было самое вкусное. Вот здесь бы стоял частный сектор. Вот этих вот страшных домов не было вообще, ребят. Какие бы красивые большие дома не были. Это не мое. Не мое. Так? Нам нужна старина. Нам нужна хорошая энергетика. Потому что я энергетик. Я считываю энергию. Так, пошли. Люся направо. Вот откуда она знает, что это право? Напишите мне, кто понимает. Сейчас мы понюхаем и пойдем дальше. Вот стоит дом, да? Новой современной постройки. Вроде как брусчаточка. Вроде как закрытая территория. Такая убогая детская площадочка. Все бетон, не деревца, ни цветочка. И площадка, посмотрите. Вообще ужас. Конечно, хорошо, что парковка большая и гаражи. Ну, гаражи, наверное, как крыло от Мальбаха по цене. Нравятся вам такие дворы? Да. Люся, тебе нравится по бетону гулять? Запах, ребят, какой запах. Ай, какая красота. Разница, да? Неужели вот тем людям, которые там живут, кроме материальных, кроме шмоток, мебели, ни хрена ничего не надо, ни вот этой красоты. Ну, посмотрите, это же так красиво, так приятно. Вот, простой, обычный, маленький, страшненький домик. Ну, когда ты отходишь к окошку, а у тебя вот такая красота, а не окна соседнего красивого дома или огни там, бетонно, каменная стена, это же, ну, так красиво. Уходит, к сожалению, эти сады. Ну, есть, конечно, дома, а пень-то какой, ребята. Пень старого дерева, посмотрите. Ой, какой он художественный. Ой, какая красотища. Блин. Ой, как красиво. Ой, бы мне такой пень в сад. Но он растет. Это у него там корни. Очень красиво. Мне нравится. Я бы такой в сад, конечно, уперла, если бы он лежал. И я бы постаралась. Изощрилась. Ой, вкусный запах. Красота. Да, что хотела сказать. Есть дома, да, современные, которые там садят деревья, цветочки. Зайдешь, хоть какой-то цветочек, но есть. И уже все по-другому совсем смотрится. А здесь все вот, смотрите, похоже на маленький небольшой парк, скверик возле дома. И люди за ним, видно, ухаживают. Это же приятно тогда. Видите, поковыряться, не надо там 2 гектара картошки. Ну и вот здесь уже, смотрите, здесь уже новое поколение, которому барбер, которому ничего не надо. Все запущено, заброшено. А когда-то тут были огородики, я их помню. Когда были тяжелые времена, люди умудрялись выращивать все здесь. И теперь понятно, что все есть, но можно же садик сделать. Можно же за себя постараться. Или у вас тоже такое мнение, что нахрен нам надо? Ну, наверное, это красиво. Так, вон моя машинка. Все.